Как лечить кашель у детей? Причин возникновения кашля в детском возрасте очень много, но я бы хотел остановиться на самых таких очень частых. Это при вирусных инфекциях. Инфекционно-воспалительный процесс может быть в верхних отделах дыхательных путей. Это, например, ларингиты, это ангины, это обострение хронического танзелита, это синуситы, это фарингиты и так далее. И нижних отделов дыхательных путей. Это трахеиты, это бронхиты, пневмонии или их сочетание. Нельзя забывать также, что кашель — это врожденный защитный рефлекс, который направлен на то, чтобы освобождать наши легкие и бронхи от слизи, от мокроты или инородных тел. Поэтому лечение должно быть направлено не только на устранение кашля, но и на причину, по которой кашель появился. Именно поэтому, друзья, кашель у детей должен лечить педиатр, который выявит причину и назначит адекватное лечение. Что нужно делать, чтобы улучшить состояние ребенка? Самое первое, что необходимо, это вызвать своего доктора домой. Или, если это невозможно, обратиться с ребенком в медицинский пункт или в медицинское учреждение, где есть специалист. Второе, что необходимо делать, это поддерживать оптимальную влажность в вашей квартире или доме. То есть для этого продаются специальные увлажнители воздуха. Оптимальная влажность должна быть от 50 до 60%, не ниже. И если увлажнителя воздуха нету, то можно использовать в качестве увлажнителя обычную батарею. Ставите на батарею емкость с водой или вешаете на батарею мокрое полотенце. То есть таким образом вы будете повышать влажность у себя в квартире или доме. Третье, что необходимо делать, это обеспечить доступ свежего воздуха в квартиру. То есть необходимо проветривать ваше помещение. Желательно 3 раза в день. Утром, в середине дня и на ночь. Четвертое. Обеспечьте активность для вашего ребенка. Для маленьких детей, для грудничков необходимо делать легкую гимнастику или проводить дренажный массаж. Пятое. Часто заставляйте ребенка пить воду. Теплое, обильное питье снижает симптомы интоксикации, разжижает мокроту и позволяет вывести ее из наших бронхов и легких. Самым распространенным способом лечения кашля у детей является ингаляция. Они проводятся с помощью небулайзера. Проводить ингаляции детям необходимо от 3 до 10 минут, 4-6 раз в день. И обязательно нужно учитывать тот момент, что детям до 3 лет необходимо проводить ингаляции только с маской, не с мундштуком. То есть через маску проводятся ингаляции. А что и чем проводить ингаляции, необходимо все это согласовать со своим врачом. То есть если вы собираетесь делать ингаляции, обязательно это нужно согласовать с вашим врачом. Теперь поговорим о медикаментозном лечении кашля у взрослых и у детей. Существует 3 группы лекарственных средств. Первая группа – это отхаркивающие средства. Они улучшают отхаркивание мокроты. Вторая группа – это муколитические средства. Они способствуют разжижению мокроты. И третья группа – это подавляющие кашель. Они напрямую действуют на кашлевой центр. Обязательно запомните, что нельзя давать одновременно ребенку, особенно лекарства от сухого и влажного кашля. Так вы можете навредить своему ребенку. Поэтому при любом кашле, будь то сухой, будь то влажный, необходимо обратиться к педиатру. Только врач может определить, какой кашель, какие средства, какой группы средства должны назначаться при данном кашле. При навязчивом сухом кашле с малым количеством отделяемой мокроты назначаются муколитические средства. Это такие как амбробена, лазолван, АЦЦ, проспан и аскарил. Затем, друзья, когда кашель станет влажным и мокрота начнет хорошо отходить, необходимо подключать отхаркивающие средства. Это такие как корень солодки, мукалтин, пертусин, геделикс и так далее. А вот если кашель сухой, мучительный, сопровождается рвотой, ребенок не может уснуть, то в данном случае назначаются препараты, которые действуют на кашлевой центр. Такие средства подавляют кашлевой рефлекс и быстро улучшают состояние ребенка. Подавление сухого кашля в данном случае не опасно для здоровья. Дело в том, что в бронхах и в легких в данном случае нету мокроты, а следовательно подавление кашля не влечет за собой застоя. К таким лекарственным средствам относятся амбробена стоптусин, кадилак нео и синикот. Если кашель у ребенка сопровождается бронхоспазмом,
Это при таких заболеваниях, как обструктивный бронхит, бронхиальная астма, или если этот кашель и спазм бронхов был спровоцирован аллергеном каким-либо, то в данном случае назначается теофилин или эуфилин. Существуют также комбинированные средства, которые снимают воспаление, подавляют кашель и разжижают мокроту. Это такие как бронхолитин и стоптусин. Друзья, данное видео носит образовательный и ознакомительный характер. Имеются противопоказания к данным препаратам. Перед применением рекомендаций и советов, которые есть в этом видео, необходимо обязательно согласовать со своим врачом. Если данное видео было для тебя полезно, подпишись на мой канал «Почему болит», нажми на колокольчик, чтобы не пропустить полезные видео, поделись данным видео со своими друзьями. Да, и напишите в комментариях, как вы лечите кашель. А сейчас предлагаю посмотреть мои следующие видео, которые вы увидите у себя на экране. Всем пока, до новых встреч, не болейте, будьте здоровы!